привет, с вами Некит. И сегодня мой друг будет играть в какую игру? Рыцарь Пиндора. Рыцари Пиндора? Да. И они начинают. Извините, что плохо видно или плохо слышно. Я снимаю с телефона, а мой телефон не очень, я вам скажу, для видео. Привет! Ранили. Толпа бомжов поперла. Еще посмотрите видео про котенка, про Барсика, моего друга. Он исчез. Мы продолжаем. Нет. Там открылись, короче, светы. Прикольный танк. И он выиграл. Сейчас посмотрим еще одну битву и все. Они уже начали. Зима, как у нас, только без гор. У нас. Рыцарь Майк. Нет. Я пришел, Никиты уже дома нет. Понял? А ты куда? На тренер второй. Во сколько? Сейчас Придёшь? уже начнется. Во сколько придешь? Я где-то в 5 приду. А мне в 4 домой идти. Так. Ты, именно не будешь пить? На двух... Бей! Ну, долго еще битва будет. 30 минут. Че врешь? Как мы будем сражаться? Никит, бери, пожалуйста, то, что я там... Класс! Сережа! Сережа, Рамус, ты! Че не без шлема? Потому что они бомжи. Сами. Подожди меня. Чё мой лот стреляет? На! Как ты их различаешь? Там у нас написано имя, а у них не написано. Потому что наши не тупые. Мы убиваем всех. Зелененький обозначает, что это когда вы... А если желтый или красный, желтый это когда ранен, а красный когда это... Да.
Много. Но все равно я не миссия играть, не миссия играть. Вот наши все навыки. Вот. Вот. Дебил какой-то. Который убил. Он не убит. Стой. Умер. Долго еще? Здравствуйте. И это была последняя игра. И на сегодня все. Всем удачи, всем пока.